А у нас сегодня традиционное, предновогоднее, взаимное. Обращение украинского народа с наилучшими пожеланиями. К своему самому любимому правительству президенту и всей украинской власти из камеры установленной на обычной украинской улице в обычном украинском городе. Желаем вам от всего украинского народа в Новом году в дополнение к уже приобретенной московской крыше сменить еще и пол. Да-да, ту самую. Прогнувшую подлогу. Ой, вы бачайте. Звычайно ж, подлогу. на добротный, Желательно европейский. Пол. С нераздолбанными половыми щелями. А уже после этого... Желаем всего самого лучшего, а особенно побольше критических дней и поменьше перерывов между ними. Как по мне в идеале, лучше бы их вообще не было. А голубые депутатские прокладки. Чтобы весь год вас радовали. И делали крылышками исключительно. Бяк, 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 бяк. С Новым годом! Побачимось!